Конец марта, первая мята проклюнулась, смотрю. Это очень радует. Еще снег кругом. И вот мятушка первая проклюнулась. Сейчас мы ее в коктейль пустим. Сейчас все в снегу. Вот еще зеленушка. Это у нас мокрица. Вон она, мокрица. Очень полезная. Пюрей. Кошки сильно любят. А мокрица, она для сердца полезная. Кот у нас прямо аж из сугроба вырывает. Прям роет аж снег. Ее выкапывает зимой. Зелень эту любит. Ну, кошкам можно понимать тоже, что нам полезно. Это полезно в зеленый коктейль добавлять. Первая зелень. Ну, это хлорофилл, гемоглобин, все это. Чудо, конечно. Трава, солнце. Муравка